Знаете, когда бабуся с поколения в поколение продавала такие камушки, всегда был с красным таким красным корундом, это тоже синтетический камень. И мне сотни раз приносили эти кольца и говорили, этот камень мне достался от бабушки, я хочу его вставить в украшение и сделайте мне кольцо конкретно с этим камнем. Я говорил, этот камень, это же настоящий рубин. Это же вот в Советском Союзе купили. Это же тоже синтетический камень. И сейчас эти камни не стоят ничего. Тут было сразу два фактора. Первый фактор – это Фактор того, що це було модно. І по-друге, це був пік напевно розвитку синтезу саме цього методу, методу Вернеля. І моя точка зору, як ювеліра, гемолог, може бути по по-другому думає, Но я вважаю, що синтетичні камні вот прийдуть такі ж как як ось ці карумби, які зараз не стоят нічого. Точно так же будуть ці камні, які синтетичні брилянти. И из поколения в поколение эти камни не передаются. Натуральные камни передаются, к нам приходят со старыми украшениями, с которыми мы достаем натуральные камни и переставляем. Это окей. А вот синтетика, я думаю, такое не будет. И их судьба ждет, как вот эти красные камни, александриты, типа рубины, которые были у наших родителей в ювелирных украшениях.